Здравствуйте. здравствуйте. Я из Киева, Украина. Я знаю, что Киев это Украина. Ну, некоторые россияне думают, что это Россия, поэтому я уточню. Зачем эта информация? Извиняюсь, все, молчу. Вы какую книгу последнюю прочитали? А, перечитывал. Художником, художника можете назвать хоть одного? Могу, да. Я три-три-три книги перечитывал последнее время Новости, и, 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 и прочитал. А, кстати, не так уж и давно, кстати, в украинском доме часто вот выпускают... эти, как они называются. Да, знаю 10. А что такое логарифм? Знаете а ну объясните, что такое логарифм? Примерно знаю, примерно. Объясните, что такое логарифм. Я не учитель, я не объясняю. А, а что вы меня вами... тогда как учитель ученика гоняете? Тогда я вас буду гонять. Что, вас такое Давай, вещи, что такое логоист? Давайте проще. Что такое синус? Что такое синус? Вообще просто. Я спросил вас примитивные вещи. Что чтобы такое синус? Понять, что вы за человек? Когда день России? Вещи. Когда День России? Куда еще примитивнее? Когда день России? Вот и все. Примитивный ты наш. Привет. Здорово. Я из Киева, Украина, ты откуда? С Москвы. О чем общаешься в рулетке? Так, просто. Это как? Так, поговорить. Ну, давай, начинаю, я поддержу. Не знаю, что. Как дела? Плохо, Россия на нас напала. Да, я знаю. Как ты к этому относишься? Да. Честно. Херня затея была. Правда. А херня по моральным каким-то твоим соображениям? Или уже по, постфактум, как оно все для России плохо складывается? То есть ты как бы с определенных утилитарных взглядов или моральных? Нет, я считаю, что вообще неправильно. В чужие страны вторгаться там. Разрушать города. Супер правильно все говоришь. Тогда не буду тебе аппетит портить, пойду дальше. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Вы из Киева, Украина. А вы не сын кордона? Нет, не сын. Я его внук. Его внук. Вы шо, его сына не знаете? Нет, я не знаю а, да это ж супер, это ж политик очень большой у нас, его сын. А, а я его внук. Я иностранец. Понял. А вы, вы иностранец? Тоже политик. Тоже политик. Не, я нет. Я из Санкт-Петербурга, да. А знаете в честь кого город назван? Расскажите мне, простите. Не, интересно, знаете ли вы? Я собираю свою маленькую статистику. Россиян из четрулетки, сами петербуржцев, знают они или нет? Дополните мою статистику, пожалуйста. Давайте я не знаю. Понял, не знаете. Да, вы, вы знаете? Да, да. А вам не интересно было погуглить? Ну просто так. Любо из Это любопытства интерес не возникал вот такой вот, если честно. Понял. А к чему у вас есть интерес? О чем вы хотите обсудить? Так вы скажете или не скажете? Э -э так вам не интересно, зачем я вас буду неинтересной вам информацией нагружать? Давайте поговорим, о чем вам интересно. Я сказал, что у меня интерес не возникал искать. Понял. Сейчас вы пробудили интерес. Вот, и вы как раз поищете и будете знать. И вы сможете потом это да, применять для всего остального применять. Я понял. Что-то интересует, вы сразу в Google. Или там Алиса, или да. куда вы там обращаетесь. Понял. Вот. Хорошо. О чем хотите так пообщаться? Ну, да. я люблю общаться вообще о геополитике. Очень мне нравится. Прям мое. Давайте, давайте, да. попробуем. Да. Вопрос, может, у вас есть какой-то. Давайте вопрос. Давайте вы. Я же уже вам один задал про в честь кого. А давайте вы, мне какой-то вопрос. Давайте, да. В честь чего назван, назван город Киев? Ну, а а, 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 вариант самый распространенный в честь э, полянского, полянского. Как бы его сказать, наверное, еще не князя. Вот, скорее так, вождя, наверное, Кия. Вот. ведь щука, да? Ну, многие это подают как истину в последней инстанции, а там большие сомнения и были ли братья, было ли ли сестра. Короче, вы не знаете, да? Нет, в честь Киева. У нас есть гора щековица, есть гора хоревица. Вот звучит по-русски прям, прям большой, очень странно. Да, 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 вот. Много чего есть. Якобы там, в честь да. братьев. Хотя есть версия, что, может, и братьев придумали в честь гор. Потому что это было очень давно, информации объективной очень мало, в каких-то перекрестных источниках еще меньше. Вот. Но да, легенда гласит, такой. что в честь Кия. Одного из братьев, основателей да, этого за города. Дверь. Да, теперь ваша очередь. Как вы к войне относитесь? Какой войне уточняйте вопрос? К российско-украинской, начатой в 2014 году. Положительно. Положительно. Да. А -а -а. Ну, у меня следующий вопрос напрашивается. Почему и зачем? Что почему и зачем? Вы к положительно к ней относитесь. Ну, мы проявляем свои ге геополитические интересы. А что это за интересы такие? Ну, наши. Ну, мы забираем себе земли. Мы растем. Империя должна расти. Слышали такую гипотезу? Да, а потом схлопнуться. Это же единственный ее финал. Когда-то и солнце схлопнется, знаете, если так исходить. Когда-то что, что что? А я не услышал. Когда-то солнце, знаете, схлопнется. Правда, солнце, да, солнце да. Схлопнет. И вселенная не схлопнется, а да. скорее настолько да. отдалится все, что и атомы, что эти э, протон от нейтрона да. оторвется не жить. даже. Да. Мы, мы когда-нибудь все умрем, что теперь не жить. Да, но вы сделали так, чтобы то, что вы сказали, вы когда-то умрете, оно будет ближе, чем могло бы быть. А можно О, было бы пожить подольше. Знает. Вот. Да, да, да. Хорошо, как по-вашему происходят ваши геополитические амбициозные действия? Нормально, нормально. А в чем нормально? Пока расширяемся. А с Херсоном Встаем что? Больше. А с Херсоном Встаем что? Слелее. А что с Херсоном? Ну, вписали его в четыре Конституцию и отдали. За, за, последние, за последние два года четыре области наши. А Херсон отдали на ну это тактика техническая. Такая, ну вот Украины такая техническая Хоть... тактика. Перемалывать да. вас ну, при обороне, да. а потом, когда вы иссякнете, ослабнете, и фронт э, тыл падет, тыл падет. Пока тыл не да. падет, вас очень да. много, да, чтобы на фронте все всех да. вас как бы э, аннигилировать, вот. Поэтому тыл падет. Тыл пойдет, да, он уже да, падает, смотрите. В БН... БНР у вас там да. сформировалась. Белгородская народная республика. Люди недовольны, люди в отделяются. БНР. Скоро референдум проведут. Вот. А знаете, по какому закону скажите... референдум проведут? По тому же, по которому и крымский референдум проводился. Да, скажите, вы откуда эту информацию берете? С разных источников в интернете. Ну, например, Какие? С разных источников. С каких? Можете Ну, звать? вот, например, даже ваши новости для этого можно посмотреть. Вот. Ага, понял. Ну, как называется источник наших новостей? Ну, например, вот это, как она там, боброедкой, которую называют, как ее звать? Боброедка, я не знаю. Ну, такая одна из пропагандисток у вас там на первых а, вы, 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 вы Скопеева вы имеете? Не-не-не, не, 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 не Скобеево. Скобеева это ведущая, а та даже чем-то управляет вроде. Я, вы оттуда берете, да, новости? Э, нет, оттуда я беру я ваш понял. взгляд на эти новости, а сам я смотрю и какие-то иностранные, как можно шире. Ну какие? Какие? Политика, Guardian просто Times, говорю, да? Wall Street Journal, Die Welt, Deutsche Welle, Открываете Spiegel, Le Figaro, The Economist. Открывайте мне глаза, я вот знаете, как... Я вам только что перечислил. Как вам? Как вам? Перечислил понял, вам список. Ни одного украинского, ни одного украинского не назвал. Да, понял. Это серьезно, Да. Mm -hmm. да. да. А когда назначили выборы? Референдум там, когда. Я не знаю, вот это я и вас хотел узнать. <свист> а они не уточнили? Не, там, не, вот не уточнили. Этом, ну, вот хотят вот люди, хотят люди независимости. <свист> вот. Ну, это понятно, все хотят независимости. Да, да. Вот я ж подводил к той да. мысли, что а как же Хотя ж так великая полезно. Россия не может защитить свою область? Это да, полезно. Да, да, поэтому я и хочу. Вот, и подвел да. к тому, что как же так Россия себя защитить не может в Белгороде. В Херсоне это, как вы сказали, технический тактический ход, а в Белгороде какой ход? Да. Отсутствие нормальной, нормальной какой-то пограничной линии, отсутствие хоть чего-то вообще? Скажите, вы, вы, вы сами сказали, что мы с 2014 -го года с вами у нас война идет. Именно да. Но для вас новость, что во время войны разные диверсионные группы туда-сюда шастают? Э, для вас открытие? Нет, так э, шастают, но это невыгодно тем, кому они шастают. И те, кому Вопрос, они шастают, задал, вы не шастают, они защищаются. До этого не шастали. До этого не шастали, как видите. Вы знаете, вы как-то мелк, мелковато, вы как-то вот там хатка, там, там кораблик потопили, там Тут, знаешь, страны происчезают, короче, как как придешь, знаешь. Как где, рост, как весь, это... весь Черноморский флот исчез. Вер... Весь ну, Черноморск. Сколько? А сколько? Три, три, три или два осталось? Три или два кораблика? Мелковато. Три. Я, я даже где-то картинку сохранял. Остался, остался кто? Петр Маргунов остался, Королев и Орск, да, остался. Вроде остальное все потопили. Вот я специально картинку сохранял. Там где корабли зачеркиваются. Вот. Мелко тут зашлі, там стрільнулі, цікаво. Але пацієнт не вижив. пип Пип-пип. Пип. -пи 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 Їдемо далі. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Як твої дела, готе? Непогано. Звук Непогано. у вас поганий дублюється. А, а ви звідки? Гупа я. А ви звідки? А ви звідки? Хлопці? Хлопці. Харківської області. А де саме? А де саме? Що ти, ти бачиш, я не бачу? Та ні, ну я розумію, ні, я ж я розумію, розумію що... що до чого ви ведете. Чого? Це весело, це цікаво. Це весело. Давайте, це далі. Давайте далі. Давайте. Я, вам Давайте. я вам підігрую. Я вам підіграю. Та я зразу зрозумів, я ж кажу. Це ж ви думаєте, що вас з полоницею і паляницею перевіряють? Бо ви нормально, у вас же челюсть не така. Вы же разговаривать не умеете, сразу же палится, а я просто подыгрываю. Здравствуйте. Кто? Стример. Он самый. Ага. Какие вопросы Записывай к стримеру? Это? Как Россия? к как России относится вот вот. Украина? Крайне, крайне категорично негативно. Да, потому что дома их бомбят? Ну да, да. Вот так вот сами все знаете еще и спрашиваете. А эти О, пипец, блядь, да. Я не услышал, что там суфлер ваш говорил. Но, Можете да, продублировать. Он сказал, вдруг сказал, что типа хлык, крокус взрывает нас, убивает там, вот, типа. Вы серьезно в это верите? Это ты в это веришь, что это не так. Это на самом деле так. <годно> а <это> так, <годно> не, ну если, смотрите, если предположить, что это рязанский сахар, так называемый, то тогда, ну вот смотрите, если это рязанский сахар, если это рязанский сахар, организованный Путиным, то вам э, плохо, что будет мобилизация, но вы хоть понимаете, что, ну вот и все. О, здравствуйте. О, здравствуй, здравствуй. Здравствуйте. Меня... Да, Я... Бендера, Бендера. Да. Я правнук Бендеры, кстати. Ну, поздравляю. Спасибо. Слушай, там, нам сегодня рассказали, что вроде бы в вашей столице, в городе Куев, э, говно текло по улице вы где-то в пещере живете. Ну, такое было, но уже месяца два это назад было. Вам только сообщили. Сказали, зимой это понятно, я слышал. Понятно, да. Сейчас опять. А нам сказали, что у вас произошел теракт, и ваши вшивые ФСБшники не смогли защитить своих людей. Что четыре каких-то человека в растянутых футболках смогли захватить центр по Людей, поджечь его, взорвать, успеть уехать. И успеть уехать так за километров 200? Вот это интереснее тема. Хотите поговорить? Как так получается? Как ваши спецслужбы работают? Ну, ответит за этот Не, а как вы это допустили? Как вы это допустили? Как вы такое пропустили? А что так полиция долго едет? Успели весь центр разбить, пока приехала полиция. Как так? Да, ну ты, конечно, мне задаешь такие трудные вопросы, что я даже не могу на них ответить. Но это, Спасибо это за честный там, ответ у вас, хотя бы. У вас там 500 тысяч не хватает для перемоги. Надо в пьяной нижней России знать. А вот mm. ты тут сидишь воюешь чат рулет. А почему вы тему переводите? Мы же с вами сейчас разговариваем а, про то, как ваши ФСБшники не смогли защитить своих людей. А что в Белгороде, скажите? Почему там проходной двор? Почему туда заходят, выходят ДРГ? Да, да. Да, есть, есть такое, есть и такое. И, Почему так? Нет, нет у нас ни сил, ни умения, ни, ни возможности закрыть границу. Потому что. Против нас воюет не какая-то там недостранные mm -hmm. а весь нецивилизованный, демократический. Так контракт. вы уже так без проблем, но вы поняли? Мышь с вами мышь мышь с вами это в прошлый раз обсудили. Я говорю, ну хорошо, но вы будете унижены не Украиной, а другими странами. Ну какая разница, вы будете унижены? Понимаете, ну, в чем правильно. прикол? Правильно, правильно. Можете прыгать на маленькую Украину. А когда подключается кто-то еще, у уже ничего не может. И все. И вот так вот получилось, что Россия и не станет, Бам и не станет, лопнет Россия. Будет БНР, КНР, ВНР. И пошло вглубь туда. Интересно, будет Московская Народная Республика, будет или нет? Нет, вряд ли. Вряд ли. Тоже думаю, вряд ли. Потому что она под Чечней будет. Москва будет под Чечней. Вот в чем штука. Нет, это да, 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 да. Там, а там чеченцев погибли? больше уже, чем всех остальных. Просто поменяют да. на Москва-Стан будет называться, и все. Прежде чем мы погибнем, мы, мы погибнем все наши атомные бомбы. А знаете, когда Россия делала тест атомных бомб последний раз? Знаете, когда? Это самое, но наших братьев холопов мы бомбить не будем, потому что мы младшие братья, я не дуркуем. Ну, а потому... что с вами случилось? Вы сегодня всю правду говорите. Что с вами случилось? Вы сегодня... И вы какой-то спокойный, грустный. Вы постриженный, у вас сегодня прическа. Свежее, поздравляю вас, классно, классно, неплохо вас постригли, кстати. Я знаю, мне скорость 75, но на меня еще. Я вставлю сюда видео с первой, люди посмотрят, у вас тогда немножко больше было, вот сейчас классно, вот сейчас лучше выглядит. в виду, так что прежде чем мы исчезнем с лица земли, много, много, много мы с тобой, мы с тобой уничтожим. Вы знаете, когда Россия делала я понял, понял. Вы знаете, когда Россия делала испытание своего ядерного оружия последний раз? Знаете когда? Да, да хуже России нету, но никак весь свизор. Нет, вы не поняли, вы не поняли. Смотрите, чтобы стрельнуть оружием, чтобы стрельнуть оружием, нужно быть уверенным, что оно стрельнет. Что оно стрельнет, что оно не взорвется там, там же, где-то возле этого люка. Понял, все, вас понесло помогает, не могут одну нахуй, одну. Начинаю. Все, я понял. Идет, начинает... Вы, вы в прошлый раз еще так вот делали, помните? И кончают черными нервами за океанскими. не могут на России одну нагнуть, растоптать. Ну, в чем дело -то? Ответите я, на вопрос я... или нет? Ответите на вопрос. Ответите? Откуда я знаю, когда они проводят. Сказать вам хотите? Я, я, для, я поинтересовался. Поделиться с вами. Ну понимаешь ли, ты, что я буду тебя? Ты представитель. Не, вы при мне, при мне. Во, во, все, дедушка, дедушка, супер. Смотри, я, я сейчас переключаюсь, я пошел, потому что тебя уже опять снова понесло. И ты зайди в интернете, почитай. Почитай в интернете. Да, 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 почитай. Колы были выпробования ядерной зброи?